My dear Mishpaha. Моя дорогая семья. Thank you for being here tonight. Спасибо, что сегодня вечером вы здесь. My dear Holocaust survivors, the Shoah survivors, you are the reason why we are here tonight. Мои дорогие люди, пережившие Холокост, вы являетесь той причиной, почему сегодня мы здесь. Without you, there will be no Israel. Без вас не было бы государства Израиль. You are the reason why there is a state of Israel today. Вы являетесь причиной тому, что сегодня есть государство Израиль. And we from Asia Pacific. Asia Pacific. И Азия Пасифик, мы здесь. We would like to salute you. Мы хотим салют дать вам. Founding fathers and founding mothers of Israel. Вы являетесь отцами и матерями Израиля. We salute you. Мы салютируем вас, приветствуем вас. Thank you. Please be seated. Спасибо, вы можете присесть. My friend and brother Andrei Gazyarovsky made three statements. Мой дорогой брат Андрей Газировский сделал три послания. Allow me to make three statements. И позволил мне также сделать, передать вам три послания. Statement number one. Первое послание. Yes, antisemitism is on the rise in different parts of the world. Да, мы видим, как растет антисемитизм в разных частях света. We all know that to be true. Мы видим, что это истина. But tonight I want to say something else to you that is just as true. Но я хочу вам сегодня сказать кое-что, что также является истиной. On the one hand, antisemitism is on the rise. Да, с одной стороны, антисемитизм растет. But on the other hand, there are Christians, more and more Christians, who are beginning to love you and love Israel. That is also true. Но с другой стороны, все больше и больше христиан протягивают руку помощи вам, евреям, и это также является истиной. These nations from Asia Pacific. Эти нации из Азия-Пацифик. They are a sign and a statement to you that there are Christians who are beginning to love you, love you, love you more and more. Они являются утверждением тому, что есть христиане, которые любят вас все больше и больше. Statement number two. И второе послание. Yes, we have been here working with you for the past 6 years. Да, мы с вами здесь проходим вместе этот путь уже в течение 6 лет. But these 6 years have just been a beginning. Но вы знаете, эти 6 лет — это всего лишь начало. You have not seen the last of us. Вы еще не видели многих из нас. My dear people from the Shoah, I want to promise you, you will see us again and again and again and again and again. Дорогие люди, пережившие Холокост, я хочу заявить вам, вы увидите нас снова и снова и снова. This is just the beginning. Это только начало. I only wish I had known you before. Я только желаю, чтобы знал бы я о вас раньше. My only regret in life, I came to know you, I came to meet with you so late in life. Единственное сожаление моей жизни в том, что я узнал о вас так поздно. But we will make up. Но мы все это исправим. We will make up to you. Мы все это исправим. For all the lost years, we will make up. За все потери мы все это исправим. Statement number three. И третье послание. One day there will be peace in Jerusalem. Однажды будет мир в Иерусалиме. But that day is not today. Этот день еще не сегодня. Until that day comes. Пока тот день грянет. We the Christians from Asia Pacific. Мы христиане из Азии Пацифики. Until that day comes. Пока тот день грянет. We will walk with you. Мы будем ходить с вами. We are Ruth. Мы являемся как Рут. We are not Orpha. Мы не Орфа, мы Рут. We will walk with you all the way. Мы будем с вами идти до конца. And this is our commitment to you. И это наше посвящение вам. Allow me to share a message from my heart. Позвольте мне поделиться с вами словом из моего сердца. From my heart to your hearts. Из моего сердца к вашим сердцам. When I went to school. Когда я пошел в школу. I learned about the Second World War. Я узнал о Второй мировой войне. But nobody told me about the Holocaust. Но никто не рассказал мне о Холокосте. Then I became a Christian. Затем я стал христианином. And I went to seminary. И я пошел в семинарию. There they told me about the Holocaust. Там они мне рассказали о Холокосте. But they did not tell me.
that они... Christians were responsible for the Holocaust. Но они не сказали мне, что христиане были ответственны за Холокост. I find it very hard to understand. Мне было это очень сложно понять. How we as Christians, как мы, как христиане, can do such terrible injustice to the Holocaust people. Можем так такие несправедливые вещи делать по отношению к людям. For me to imagine that we were directly or indirectly responsible for the death of 6 million Jews, including 1.5 million children, is unthinkable for me. И я понял, что на нас прямым или косвенным образом, но лежит ответственность за 6 миллионов убитых евреев, среди которых 1.5 миллиона детей. Every blessing that we have comes from you. Всякое благословение, которое у нас есть, исходит от вас. Every blessing that we have comes from the Jewish people. Всякое благословение, которое есть у нас, исходит от евреев. As a Christian, I find it so very hard to imagine how we could have done this terrible injustice to you. И как христианин, я не могу это понять, как мы могли тогда позволить этому случиться. And so as Christians, и поэтому, как христиане, there is something that we must say to you tonight. Сегодня у нас есть что вам сказать. We want to say to you, my dear Shoah people. Мы хотим сказать вам, людям из Шоа. We are so very sorry for what has happened to you. Мы настолько сожалеем по случившему. We are so very sorry that people who call themselves Christians had done this terrible injustice to you. Мы настолько сожалеем, что люди, которые называли себя христианами, позволили этому случиться. We are so very sorry. Мы настолько сожалеем это. Tonight we ask of you. Сегодня мы просим вас. To forgive us. Простить нас. Please forgive us. Пожалуйста, простите нас. Forgive us. Простите нас. Forgive us. Простите нас. We cannot change the past. Мы не можем изменить прошлого. But we can change the future. Но мы можем изменить будущее. And that is why we are here. И благодаря этому мы сегодня здесь. Give us an opportunity to walk with you. Дайте нам возможность просто пройти этот путь с вами. Instead of appreciating the Jewish people, we have arrested you. Вместо того, чтобы благодарить евреям, мы причинили боль. Instead of blessing you, we have broken you. Вместо того, чтобы благословлять вас, мы сломили вас. Instead of helping you, we have hurt you. Вместо того, чтобы помочь, мы причинили боль. Like that song a moment ago. Как в этой песне, которая прозвучала минуту назад. Tell me why. Скажи мне, почему. You have your question. Я знаю, что у вас есть свой вопрос. Why did the Shoah ever happen? Почему Шоа вообще произошло? Why did 6 million Jews have to die? Почему нужно было 6 миллионам евреям умереть? Why did 1.5 million children have to die? Почему нужно было 1.5 миллионам детям умереть? Tell me why. Скажите, почему? That's your question. Есть вопрос у вас. My question. А мой вопрос. For all the blessings we have received from the Jewish people. В том, что за все благословение, которое мы получили от евреев. How could we as Christians do this to you? Как мы, христиане, можем отплатить вам? So I ask my fellow Christians. Поэтому я задаю этот вопрос моим друзьям. My fellow Christians who are watching this program, wherever you are, tell me why. Мои друзья христиане, которые смотрят эту передачу, независимо от того, где вы находитесь, tell скажите, me why. Почему? Tell me why. Скажите мне, почему? How could we do this to these people? Как мы могли это сделать по отношению к этим людям? Tell me why. Скажите мне, почему? Tell me why. Скажите мне, почему? Tell me why. To all my fellow Christians who are watching this worldwide. Всем моим друзьям-христианам, которые смотрят сейчас по всему миру. On January 27, 2015. 21 января 2015 года. We have an appointment in Auschwitz. У нас назначена встреча в Освенциме. I want to invite Christians everywhere. Я хочу пригласить христиан со всего мира.
Come to Auschwitz. Придите в Освенцим. January 27, 2015. The day that the United Nations had set apart as the day to remember the Holocaust. Это день, который Объединенные нации определили как день памяти Холокоста. On that day, I invite you to come to Auschwitz. В этот день я приглашаю вас приехать в Освенцим. I will meet you there. Я встречу вас там. And there in Auschwitz. И там в Освенциме. May we be reminded about these great atrocities that we have done to the Jewish people. Мы вспомним то, что мы натворили по отношению к еврейскому народу. And may we repent for this great sin. И возможно, мы там покаемся за этот великий грех. For Genesis says, those who bless them are blessed, and those who curse them are cursed. В книге Бытия написано: благословляющих тебя благословлю, проклинающих тебя прокляну. Our mayor Nir Barkat spoke about coming to an end of 70 years. Наш мэр Нир Баркат, он говорил о грядущем 70-летии. When we read the Tanakh, когда мы читаем Танах, the Old Testament, Старый Завет, we read about a time in history where something happened at the end of 70 years. Мы читаем, что во времена истории что-то происходило в конце 70-летия. This is in the book of Jeremiah. Есть книга Иеремии. That at the end of 70 years, написано, что в конце 70-летия, the nation that did not show kindness to the Jewish people, что нации покажут свою благость по отношению к еврейскому народу, were punished. У нас есть обязанность. And the nation that did show kindness to the Jewish people. И те нации, которые покажут свою благость по отношению к еврейскому народу. Were blessed by Hashem. Они будут благословлены Хашемом. I speak to my fellow pastors and Christians the world over. Я говорю со своими дорогими пасторами и друзьями христианами по всему миру. We have come to the tail end of a 70-year period. Мы приходим к концу 70-летнего периода. We have a window to repent. И у нас для нас открыто окно для покаяния. Now is the time for us to say to the Jewish people, we are so very sorry for what we did to your families. Время настало, чтобы мы сказали еврейскому народу: мы сожалеем о том, что произошло с вашими семьями. We are so very sorry for killing your children. Мы настолько сожалеем, что не говорили вам истину. We are so very sorry that we just stood watching while your children were dying. Мы настолько сожалеем, что мы просто стояли в стороне, наблюдая, как ваши дети умирают. 70 years is coming to an end. 70-летие приходит к своему концу. It is time to repent. Это время покаяния. I appeal to my fellow Christians everywhere. Я призываю своих братьев-христиан повсюду. To pastors everywhere. Повсюду призываю пасторов. It is time for us to repent. Время пришло покаяться. Now is the time. Сейчас время. Wherever you are. Без разницы, где вы находитесь. May God bring repentance upon your hearts. Мы должны получить это покаяние в своих сердцах. Now I want to speak to you. Сегодня, сейчас я хочу говорить с вами. My dear Shoah survivors. Мои дорогие люди, пережившие Холокост. And to all Israel. И ко всему Израилю. At the end of 70 years, в конце 70-летия, your prophet Jeremiah, ваш пророк Иеремия, he went on record to say in chapter 29, в 29 главе он говорит следующее, that at the end of 70 years, что к концу 70-летия, God will perform his good word to you. Бог покажет свою благость вам. God remembers Israel. Бог помнит Израиль. God remembers his people. Бог помнит свой God народ. God remembers his covenant. Бог помнит о своем завете. And he begins to say. И он говорит. If you are willing to call upon his name. Если вы призовете его имя. He will answer you. Он ответит вам. And he says. И он говорит. My plans towards you. Мой план для вас. Are not evil. Не злы. My plans toward you are to give you a hope and a future. Мои планы для вас, чтобы дать вам будущность и надежду. I call upon you, my dear Shoah survivors. Поэтому еще раз я говорю к вам, дорогие люди, пережившие Холокост. I know you question about God. Я знаю, что вы задаетесь вопросом о Боге. I read the books by Elie Wiesel.
Я прочитал книгу Эльвайзера, who was also a Holocaust survivor. Который также пережил Холокост. He had questions about God. И он задавался вопросом к Богу. I'm not sure if I can answer him. Я не уверен, что я могу ответить на этот вопрос. But I want you to know something tonight, my dear Shoah people. Но я хочу, чтобы вы что-нибудь кое-что узнали. We are here tonight because God wants us here for you. Мы сегодня здесь, потому что Бог хочет, чтобы мы сегодня были здесь. That we are here tonight is proof to you that your God is still loving you. Мы здесь, чтобы показать вам, что ваш Бог все еще любит вас. That your God still have a covenant with you. Что ваш Бог все еще имеет завет с вами. And that you are His people. И что вы его избранный народ. We are your testimony. Мы являемся свидетельством для вас. There cannot be any other reason why we are here. Нету никакой другой причины, почему мы сегодня здесь. We are your testimony. Мы как свидетельство для вас. As I conclude my message. Я хочу завершить свое послание. At the end of 70 years. К концу 70-летия. Your prophet Jeremiah also said. Ваш пророк Иеремия также говорит. That your people scattered in all the diaspora. Что ваш народ, он рассеян по всей земле. He will bring them back one by one. Но он вернет их обратно каждого. That your sons and daughters who are scattered all over the world, they will return back to Israel one by one. Ваши сыны и дочери, которые рассеяны по всему миру, Бог приведет каждого. Tonight you saw the Bnei Menashe. Сегодня вы увидели видео о Бнеи Менаше. For 2,700 years, they were believed to be lost. 2700 лет назад люди верили, что это колено потеряно. But now they are being found. Но они сейчас возвращаются. Your sons and daughters from all over the world are coming back home. Ваши сыны и дочери со всего мира возвращаются домой. The Bnei Menashe are a testimony to that. Бнеи Менаше — это свидетельство для всех. This is a sign to you. Это как знамение для вас. That at the end of 70 years. Что в конце 70-летия. Your sons and daughters are coming back to you. Ваши сыны и дочери вернутся к вам. They are coming back to you. Они возвращаются к вам. I want to thank my brother and my friend Michael Frun. Я хочу поблагодарить моего друга и брата Майкла Фруда. When nobody believed that the lost tribes exist. Когда никто не верил в то, что существует потерянное колено, he believed against belief that they do exist. Он поверил против их неверия, что да, они существуют. And he went out searching for them. И они пошли, и они искали, исследовали их. And because the time was right, и благодаря тому, что время было правильное, he found them. Он нашел их. And they are here tonight. И сегодня они здесь. The Bnei Menashe. Бнеи Менаше. This is a fulfillment of prophecy. Это является исполнением пророчества. God is giving His word to you. Бог посылает свое слово вам. At the end of 70 years. В конце 70-летия. I will fulfill my good word to you. Я исполню свою благую работу по отношению к вам. So my dear Shoah people. Поэтому, дорогие люди, пережившие Шоа, we love you. Мы любим вас. We love you very much. Мы очень любим вас. We love you so very much. Мы очень сильно любим вас. I'm not the only one saying that. И я не единственный, кто говорит это. Listen to Asia Pacific. Посмотрите, послушайте Азия Пасифик. Shout. We love you. Мы любим вас. My humble request to you. И моя смиренная просьба к вам. Now that 70 years are coming to an end. 70-летие приходит к концу. Call on your Hashem. Призовите вашего Господа. Call upon your God. Призовите вашего Бога. That He may fulfill His good word to us. Чтобы Он исполнил и показал свою благость вам. I want to thank my brother Andrei Gazyarovsky and his dear wife Bosiana. Я хочу поблагодарить своего брата Андрея Газировского и его жену Божену. For joining hands with us to make this day possible. За то, что вы взялись за руки вместе с нами, чтобы сделать все это возможным. And to the mayor Nir Barkat and to the members of the Knesset, thank you very much for being here tonight. Мэру Ниру Баркату и членам Кнессета, спасибо большое, что сегодня вы с нами. But our biggest thanks goes to you. Но мои большие благословения
И большая благодарность каждому из вас. Вы являетесь той причиной, которая собрала нас сегодня. И в следующий раз вы опять увидите нас здесь, в Израиле. И причиной будете вы. You are the reason why we are coming back. Вы являетесь причиной, почему мы приезжаем в Израиль. So until I see you again. И поэтому я говорю, увидимся еще раз. Shalom, Israel.